русскому поэту Андрею Попову. Пожалуйста, аплодисменты. В узких кругах, да. Поэзия таится в быте, и быт поэзию таит. Внимательнее посмотрите на незамысловатый быт, предметы мебели, посуда, герань, гардина и карниз, в них чувство меры и причуда, и нерасчетливый каприз. Вот список кораблей Гомера, метафоры мелькнувших лет, несбывшихся надежд, в них вера, что есть любовь, а смерти нет. Прикосновение. Помните, есть евангельские притчи, женщина касается Христа, и он спрашивает, кто меня коснулся? И сказал Иисус, кто прикоснулся ко мне? Это из Луки, 8 глава, 45 стих. Господи, это я, который в молитвах солгал, ближних не возлюбивший, и не простивший врагам пьяный вином, секером и сочинением стихов, с женщинами, судьбой, пропавший насквозь грехом, и я, потерявший сына, теряющий жизни вкус, я прикасаюсь к тебе, и, может быть, прикоснусь. Друзья мои протрезвели, кто ради семьи и цели, кто ради скуфьи монаха, кто из-за болезни пахой, кто-то завис в Австралии, кто-то убит в Цхинвале, с обидой ушел к обеду и в душу зашил торпеду, как Бунин купил собаку, как Маркес умер от рака, так сердце у них устало, что выпить мне не с кем стало, и некому, выпив малость, сказать, друзей не осталось. Как напьются до состояния скотского, так вновь начинают цитировать Бродского. Письма постому в Рим о тоске империи, гетерах, галерах, Лаврентии, Берии, руками они со значением машут, ругаются крепко, мать русскую вашу. Зачем напиваться? Зашли бы на почту. Узнали, что помер давно уже постум, то ли Цезарь казнил, то ли выпил яда. Не доходят их письма, писать не надо. Подготовка обличителя. В монастыре сначала поживи, не пей вина, не пой дурацких песен, без женского внимания и любви попробуй обойтись хотя бы месяц, хотя бы два. Да разве это срок? И в братьях не ищи суровых судей, читай псалтырь, вникая между строк. Вокруг тебя не ангелы, а люди, которые живут без коньяка не первый год, и даже без креветок, что им светло от пинья кондака, хотя бывает всякое при этом. И вера, разберись, без дел мертва, не стоит огрызаться от раздумий. Грози сухарь, руби в лесу дрова, иди туда, куда пошлет игумен, иди в затвор. И дверь закрой, и рот, молчанием земные дни тоже, забыв, что существует женский род, что родина на женщину похожа, молчи, скрывайся и таи опять, как созревает в полутемной келье, посещает душу благодать, высокое духовное веселье, как жизнь, согревшись огоньком свечи, любви отдаст последнюю рубаху, а выйди из затвора приручи в тайге медведя, волка, росомаху, когда горбушку хлеба, как халву с руки твоей, возьмет медведь громадный, садись ему на спину, и в Москву езжай на нем, на поезде накладно, и пусть в Москве торгуют колбасой, одеждой, положением, первородством, иди по Красной площади босой и ощути блаженство, как сиротство, и лишь тогда, вдохнув столичный рай и дар приняв решительные догадки, по площади иди и обличая российские законы и порядки. Лишь тогда, что мир лежит возле, рассказывай, свой голос возвышая, пусть молятся усерднее в Кремле, а также за кулиса мировая. Лишь тогда напомни, страшный суд близ при дверях наступит очень скоро, и лишь в глазах блаженного прочтут, что близок час небесных приговоров, что человек так жалок, нищий, что царь, чтоб царь, и что чернорабочий, а что сейчас ты только пьешь коньяк и горькие стихи под нос бормочешь. Божий человек. На северном просторе, где каждый день зима, с себя он сбросил горе от гордого ума.
Он может спать в трущобе, раздеться догола. Оставил он в сугробе разумные дела. Нет больше ни полушки за странную душой. Расстроились психушки, неизлечим больной. Такому по природе помочь уже нельзя. Он чокнулся, юродив, безумен и блажен. Не соблюдает правил, чужие знает сны. Молитву избавил от ядерной войны, от сбоя генотипа, от уличной пивной, от мирового гриппа и язвы моровой. И всем сказал: молитесь, молитесь посильнее от яростных событий и от трагичных дней, иначе возвратится великая беда. Молитесь в психбольнице, Сбербанке, Минтруда. Не то увидим вскоре, что мир ревнив весьма к живущим на просторе, где каждый день зима. Молитва мученику Ванифатию. Знаете, память мучеников Индианити, она 2 января. Вы понимаете сами, тут как раз надо ему молиться в тот день, когда уже все прошло. Голова болит с кровати, еле встал, томит хандра, святый братья Ванифатий. И зачем я пил вчера? Для чего, хлебнув отравой, сыпал гордые слова? Не заметил, как лукавый в лоб меня поцеловал, выпил рюмку, с ним другую, наливая по края, а с утра от поцелуя голова болит моя. Мог сказать бы твердо: хватит, я не пить сюда пришел. Святый братья Ванифатий, сохрани меня от зол, сохрани от страсти жгучей, иначе дело дрянь. Жажда хмеля пусть не мучит и не жжет мою гортань. Не хочу беды и яда, пострадавший за Христа. Ты небесную прохладой освежи мои уста. Пусть душа моя не тратит сил на чувственный озноб. Святый братья Ванифатий, поцелуй горячий лоб, поцелуй горячий разум. Перейду на хлебный квас. Только, может быть, не сразу, не сегодня, не сейчас. Дым Отечества сладок, любой зимой сладко жить и приятно в родном дыму. В Воркуту спешил, говорил домой, но мечтал из дома сбежать. Почему? И была порой для меня тюрьмой Воркута, и порой я любил тюрьму и понять не мог город этот мой. Почему? Я другие искал себе города, но любовь моим не очень нужна. Мерзлота в ней не вечная, молчит беда, безнадежности нет. Приходит весна, и осталась любовь в той тоске без сна, в умирающем городе навсегда. Мне не сказала Родина: ты нужен, а я готов ответить был: так точно. Не стал бы думать, как тебе послужишь, когда душе прислуживаться тошно. Когда мои намерения благие дорогой станут в сточную канаву, в хроническую мглу и ностальгию, и в кровную обиду за державу. А ты мой враг, а ты мой ворон черный, упрямый и любезный, как нарочно. Какой отчизне служишь непритворно, когда душе прислушиваться тошно? Дня смерти я не ведаю топ. Стал плотника просить, чтоб сделал гроб. Попросишь впрок, потом сиди уныл, гроб принесли, а умирать нет сил. И без него достаточно проблем, что умирать не хочется совсем. И с кем не заведешь серьезную речь, в красивый гроб никто не хочет лечь. Соседу не предложишь, например, удобный гроб, и твой как раз размер. Не станешь уговаривать гостей: удобный гроб возьмите, вам нужней. Если даже редкому хмырю от сердца скажешь: гроб тебе даю, он не возьмет и будет возмущен. В гробу такую щедрость видел он. Пока мы разбирали сны и думы, их, если честно, вряд ли разберешь, купили наше время толстосумы и сразу оптом, и почти за грош. Скупили молчание и слово, движение столетий и минут, и нефтяное поле Куликова, и речку детства, и знакомый пруд. Понадобилась им любая малость, все продано, всему дана цена, и лишь душа, как сирота, осталась, и лишь душа. Кому она нужна? Она столичная, никогда не станет. Прок от нее выходит небольшой, и тратиться не стали. В глухомане живи себе с непроданной душой, встречай с ней утро и заката пламя, делись с ней неизбывную виной. Купили наше небо с облаками, скупили наши звезды до одной. Последние новости. Взорвали мост, теперь опять на базе. Французы обещали сжечь Москву. Еще посмотрим. Скорострельный лазер я снял с плеча и положил в траву. Ни аспирина и не усвайся, трава по пояс, только не курю. Карательный отряд АБ Чубайса нас обещал повесить к ноябрю.
Но командир сказал, нельзя сдаваться, снова отыскать, звонить в риском, а сам пошел допрашивать китайца, не ладившего с русским языком. Вверх по мизине есть скиты Каддафи, партийный схрон, перезимуем там, а летом, да пошли они все нафиг, Полтавский полк, Великий Курдистан, нам обещали визы и медали, и Третий Рим, и комплексный обед, и дождь пошел, китайцы расстреляли, минировать болото смысла нет. Какая почвенность идей на вечной мерзлоте? Погибли тысячи людей за них на Воркуте. Лежат они, как семена, да на краю земли погода больно холодна, идеи не взошли. Но если станет потеплей, согреются слова, боюсь, привычных лагерей опять взойдет трава. Опять и зона, и барак, за пайку хлеба труд. Ну, не растут сады никак, а лагеря растут. Солнце столкнется о времени край, как об порог. Март остается зимой, сон не найдет покой. Вижу во сне, как падает птица, вянет цветок. Вижу ночное небо и звезды над головой. И мать умерла, и умер отец, и умер сын. Ляжет на память снег, и на улице путь кривой. Чтобы понять, никого нет рядом, и я один. Только ночное небо и звезды над головой. Время опомнит, время споткнется о солнце, снова придет весна. Встанут отец и мать, и сын возвратится живой. В это поверить сможет лишь память вечного сна. Только ночное небо и звезды над головой.